Друзья, сегодня у нас стиральная машинка LG с прямым приводом. Крестовина, замена крестовины, подшипников, насоса, ремкомплект, амортизаторы, все это обслуживание в полном объеме. Вот вторая часть бака, индезит в работе, плата к электрончику поехала, модульщику. Вот это LG-шка, вот она у нас стоит разобранная на продажу. Samsung LG. Готовы помыть, почистить. Холодильник LG помыть, почистить и подвинуть и поставить сюда кондиционер с обогревом сделать. Хватит тут его. Как раз девяточку поставлю и будет вот здесь дуть будет девяточка. А там наружка будет, пробурю прям дырку вот под феном в угол и сюда. И все. Сейчас крестовину откручу, подшипники выбью и все, и пойду улучшать. Посудомойка тоже у нас тут запчасти к модульщику поехали. Крыска тут, мышка непонятно. Так, ладно, пошел раскручивать. Откручу, посмотрим, сниму. Как. Так, отсоединил крестовину от барабана. Вставляю сохнуть, щеткой по металлу, потом пройдусь, почищу и бак, заднюю часть, переднюю часть почищу щеткой. И тогда уже потом нужно будет поставить на мойку, очистку барабана, погонять несколько прям раз. И все. Потом собрать и отдать клиенту. Там течь устранить. Ну, дальше покажу. Стиральная машина LG. Новая крестовина, новый комплект подшипников, сальник. Сейчас поставлю, зажму тен, сниму, поменяю тен еще. Помпу поменяю. И аморты подкину. И все, будет как новая. Подписывайся на канал, ставь лайки, пиши комментарии. Будем разговаривать в комментариях. Ссылка на ТГ. В шапке профиля подписывайся. Буду тебе снимать, показывать, как я работаю. Новая жизнь в старом городе. Превьюшка вам. Собрал бак. Герметик нанес. Сегодня наношу вот такой герметик для кузовных работ швов. Герметик полиуретановый для герметизации швов. Сейчас затяну болты на 10 шуриком, потом протяну трещоткой и все, и амортизаторы замена, и все, вперед дальше снимаем, показываем. И такое бывает, что падает все. И вот так прощай. Опа. Опа. И вот такой у нас шовчик герметика получается. Где-то вылез. Прям если сильно, ходу берем. А так вылез шовчик и вылез. Ничего страшного в этом нет. Все, сейчас аморты снимаем. Бак поменяем вот эту сливную. Старье на новое. И все, здесь щеточкой пройдемся внутри.
Вычистим вот с крестовины мусора сколько. Крестовину ранее показывал уже в начале нашего видео. Теперь, чтобы снять вот этот палец с амортизаторов, я использую вот такие клещи. Вот беру, вот так поддеваю. Оп. Максимально вверх поднял. Тут хвостик. Кнопочка, язычок. Его вот так клещами раз. И все, и поднимаешь. Ну, только двумя руками это за палец тянешь, а это поднимаешь. Вот так надо с ними расправляться. И берем и вставляем амортизатор новый на его место старого. И палец туда же. Оп. Оп. Даже молотком можно. И забил. Все. Готово. Этот открылся. Можно еще чуть-чуть подоткрыть на всякий случай. И все. И второй точно так же. Так, это у нас помененные на этой стиральной машине амортизаторы, комплект подшипников, сливной насос и тен. Да, все, работает. Сейчас закроем нижнюю крышку и все. Смотрю, чтобы нигде не потекало ничего, и все.